Добрый вечер, мои дорогие. Могу сказать, что вечер 16:02. Страстной пятницы, проспект Тракторостроителей. Иду в сторону трамвайной остановочки. И сейчас поеду домой. Можете посмотреть на свои родные дома, места, кому интересно. Температурка сегодня просто, так, по ощущениям 24. Подходим к перекрестку Тракторостроителей и Блюхера. Сейчас Валентиновская. На 204 поехал. Кстати, можно домой на 204, но трамвайчиком ближе подвезет. И приятнее трамвайчиком. 2 года трамвайчики не ходили, соскучились. Сейчас мне больше нравится. Так, по обстановке в Харькове. Тревоги просто постоянные. Гудит тревога, гудит отбой, потом опять тревога, потом опять отбой. Короче, гудят. Не знаю, что и сказать. Тревожно после... Кстати, жена звонила, говорит, ты знаешь, больше 100 пострадавших после утреннего прилета. Тут сказать даже нечего, это просто караул. Просто... Нет слов, просто нет слов. Страх. В ту сторону трамвайчик поехал, значит, будет и в мою сторону. Поехал трамвайчик туда. И вот вдалеке виден мой трамвайчик. Четко по расписанию, общественный транспорт. И бесплатный в Харькове. Спасибо городским властям. Трамвайчик. Сидячие места, людей не так шибко написано. Всем мира, доброй удачи. Всем хорошего вечера, пятницы. Всем спасибо, всем пока и будем.